Там тоже как бы бедности никакой нет. У сторонники Петра Алексеевича, у сторонников Владимира Александровича относятся к крайне, крайне. А это говоря, же вопрос о том, негатив. что сама идея. Причем плода ненависти, я же хочу, как будто меня сказать, что там прям антагонизм полнейший. Ну так это же, когда ты продуцируешь ненависть, она же захватывает всех. Mm -hmm. То есть вопрос же выгоды для России в чем? Не в том, чтобы одна страна выиграла, другая проиграла, чтобы все Друг друга начали уничтожать, ну, конечно. И для них, чем больше хаоса и разврат, тем лучше. Поэтому, когда кто-то продуцирует ненависть, он идиот. Он, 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 он не понимает последствия этих действий, да. потому что это захватывает всех, между собой всех. То есть это не смысл, что мы на кого-то направились, и а теперь целенаправленно. Нет, но всех так. разрушает. Это как ржавчина, да. которая начинает разрушать. В этом в смысле идиоты. Люди, которые не занимались, претендуя на статусы политических деятелей, государственных там, чиновников и общественных лидеров, они изучали, на такой предмет, как социальная психология. Пропаганда та же, которую ты сказал. Они просто, а может, и изучали, но вот они идиоты. Они не в состоянии... Почему идиоты? Какой? Потому что они все это знают, но в моменте они следуемые, ведомы своими чувствами. А чувства у них очень нечистые. И нечисто, нечистота это, это, вот как бы связано с переживанием жертв. Поэтому ну вот мы видим такой разрушительный тренд в государстве. То есть и он понарастающий идет по потому что, ну, тоже же пример мы его обсуждали mm -hmm. с Будыночком Мрии, это уже по поводу детской литературы на украинском языке. Теперь смотри, детская литература, никто ее не осуждает, да, там Будыночек Мрии по качеству. Ну, что детская литература mm -hmm. хорошая, ее уничтожают, почему? Потому что автор пишет просто где-то в социальных сетях на русском языке. Есть пример, да? Mm -hmm. смотри, другая детская литература. Автор тоже женщина, и тоже украинская мова. И она пишет, эта женщина украинской мовы про ненависть. Она говорит о том, что тот солдат, которого убили и которого расстреляли россияне, mm -hmm. и который просил на русском языке пощады, он мерзавец. И эту литературу не уничтожает. Почему? Потому что оказывается, что важнее, явля... ну ты понимаешь, про кого я говорю, uh -huh. госпожа Ницой, uh -huh. которая сейчас пропагандирует на роль э, амбусмена языкового там. То есть эту литературу уничтожает по формальному признаку языка, а эту литературу не трогают, хотя там смысловой признак, uh -huh. ненависть. И призыв не уважать даже военных своих, тех, которые воюют. Uh -huh. Вот так это называется в целом. А моральность? С одной uh -huh. стороны, это я тебе, Коля, скажу, что когда я называю это моральность, это очень мягко. Есть более жесткое описание, но я не буду говорить здесь. Uh -huh. Потому что это говорит о том, что в этом обществе или в этом государстве скорее является -э -э выбираемым выбираемым является это. Я знаю людей, которые там яростно пишут, что вот, а, вот, надо не сой, надо еще больше, надо еще больше. выбрать этим вместо этого у он как бы там что-то не спарился. Что-то он не всех мучает, что-то он сказал, что сердючка может на русском языке петь песню. Ну, плохой человек. моему чувак, на